часто упоминаешь, что скриптонит твой хороший друг. Вася тоже с ним знаком. И вопрос к вам двоим. Можете... Чей он больше друг? Нет. Можете на счет 3 одновременно назвать главное качество, за которое вы его уважаете? 1, 2, 3. Пацан. Да. Что он настоящий? Я уважаю Скрипа, и что он такой, какой он есть, настоящий пацаняга просто. А теперь по той же схеме назвать одну черту, которой он раздражает вас. 1, 2, 3. Алкоголик. Спасибо. Да. Да, спасибо.